Ну и в Советском Союзе появились микроволновые печи уже в 1978 году. Причем, что интересно, что разработки микроволновых печей происходили и ранее. И первые разработки, которые доступны и известны, они относились к 40-м годам. И вот в 1978 году достаточно серийно производились вот такие вот на московском заводе микроволновки электроника. То есть вы видите, что изоляция достаточно плотная и от микроволн, так скажем, от микроволнового излучения качественное экранирование было.